из вереска напиток, забыт давным-давно. А был он слаще меда, пьянее, чем вино. В котлах его варили и пили всей семьей малютки-медовары в пещерах под землей. Тут пришел король шотландский, безжалостный к врагам. Погнал он бедных пиктов к скалистым берегам. На вересковом поле, на поле боевом, лежал живой на мертвом, а мертвый на живом. Лето в стране настало, вереск опять цветет, но некому готовить вересковый мед. В своих могилках тесных, в горах родной земли, малютки-медовары приют себе нашли. Король по склону скачет, над морем на коне, а рядом реют чайки с дорогой наравне. Король глядит угрюмо. Опять в краю моем цветет медвяный вереск, а меда мы не пьем? И вдруг его вассалы приметили двоих последних медоваров, оставшихся в живых. Вышли они из-под камня, щурясь на белый свет. Старый горбатый карлик и мальчик 15 лет. К берегу моря крутому их повели на допрос. Но ни один из пленных слова не произнес. Сидел король шотландский, не шевелясь в седле, а маленькие люди стояли на земле. Гневно король промолвил: «Пытка обоих ждет, если не скажете, черти, как вы готовили мед!» Сын и отец молчали, стоя у края скалы. Вереск звенел над ними, в море катились валы. Как вдруг голосок раздался: «Послушай, шотландский король, поговорить с тобою, с глазу на глаз, позволь. Старость боится смерти. Жизнь я изменой куплю, выдам заветную тайну», — карлик сказал королю. Голос его воробьиный резко и четко звучал. «Тайну давно б я выдал, если б сын не мешал. Мальчику жизни не жалко, гибель ему нипочем. Мне продавать свою совесть совестно будет при нем. Вы крепко его свяжите и бросьте в пучину вод. А я, так уж и быть, научу шотландцев готовить старинный мед». Сильный шотландский воин мальчика крепко связал и бросил в открытое море с отвесных прибрежных скал. Волны над ним сомкнулись, и замер последний крик. Эхом ему ответил с обрыва отец-старик:
«Правду, — сказал я, — шотландцы! От сына я ждал беды, не верил я в стойкость юной, не бреющих бороды. А мне уж костер не страшен, пускай со мною умрет моя святая тайна, мой вересковый мед».